Привет! И с вами снова уроки природолюбования. Хочу сегодня предложить вам начать не с цветка, а с цвета. Когда приходит весна, то все настолько быстро начинает облачаться в разные цвета, что ты понимаешь, так выглядит возрождение жизни. И сегодня наш цвет желтый. Почему именно он? Потому что весенний сад дарит нам его через своих жителей. Цвет солнца и тепла, радости и богатства, разума и оптимизма. Именно эти ассоциации возникают при упоминании желтого цвета. Яркий и жизнерадостный, он является цветовым воплощением энергии, движения и позитива. А позитив нам сейчас не помешает. В моем саду сейчас цвет радости и позитива несут 3 кустарника. Магония подуболистная, форзиция и керия японская. Давайте знакомиться. Ее называют солнечной. Это очень точно. После серой зимы это желтое облако цветов не может оставить себя равнодушным. Из-за обильного цветения ее называют золотым дождем, золотой сиренью, а немцы – золотой колокольчик, так как ее золотисто-желтые цветки очень похожи на колокольчики. Это форзиция. Название дано кустарнику в честь английского ботаника Форсайта. Именно он в XIX веке представил это растение английскому двору. Форзиция является настолько популярным признаком весны, что в 20 веке во многих странах можно встретить веточку или весь куст, изображенный на марках. Особо популярные марки с форзицией были в Швейцарии, Албании и Южной Корее. Героиней следующего рассказа станет магония. Небольшой рост кустарника, чуть больше метра, легко компенсируется эффектным видом и вкусными плодами. Колючие, ярко-зеленые листья, а осенью они краснеют, но не опадают. Тонкий аромат, напоминающий аромат ландышей, и темно-синие ягоды, по внешнему виду и вкусу похожие на виноград. Прекрасна магония в любое время года, но весной особенно. Магония американка, и была названа в честь Бернарда Магона, создавшего в 1806 году садовый календарь. В Америке из магонии изготовляют красящее вещество. Для этого используют все части кустарника. Корневища и кора дают желтый оттенок, листья – зеленый, а плоды – сине-сиреневый. До того, как в промышленности начали применять химические краски, американцы активно использовали натуральные компоненты. Например, джинсы известной фирмы Levi's окрашивали составом из ягод орегонского винограда или по-другому – магонии. И последний на сегодня будет керия японская. Если у вас есть желание вырастить в саду растение неприхотливое, но при этом декоративное на протяжении долгого времени, тогда вам нужна именно она – керия. Название керия происходит от имени английского любителя растений Уильяма Керра. Он был директором ботанического сада на Цейлоне и увлеченно коллекционировал растения. В его коллекции была и керия. В природе растет она и в Японии, и в Китае, поэтому и керия японская. Зацветает керия в апреле, и не случайно ее народное название – пасхальная роза. С одной стороны, начало цветения обычно совпадает с праздником Пасхи, а с другой – цветы чем-то напоминают мелкоцветковую розу. И даже после отцветания кустик очень декоративный. А даже зимой именно керия добавит цвет на снежный сад. Это просто фонтан зеленых прутьев. И еще одно достоинство керии – устойчивость к загрязненной среде. Ее можно использовать для украшения участков рядом с трассами и других местах с повышенной загазованностью. В вашем саду еще нет керии японской? Очень советую посадить. И глаза отдыхают, и руки, и воздух становится чистым. На этом пока все. До встречи.